27 января наша страна отметила поистине великий праздник – 79-ю годовщину со дня полного освобождения Ленинграда от фашистской блокады. Ровно 79 лет назад в небе над Ленинградом прогремел легендарный салют Победы. Блокада стала трагедией для миллионов людей и вместе с тем великим подвигом нашего народа, символ его жизнеутверждающей нравственной победы над беспримерным злом. День снятия блокады по праву является днем ратной воинской славы России. Эта дата олицетворяет собой невиданную стойкость, мужество и героизм ленинградцев, спасших от уничтожения не только наш родной город, но и всю страну. И по доброй традиции, в честь праздника Ленинградской Победы 24 января на сцене Большого зала Дома культуры прошел юбилейный 10-й конкурс чтецов «Набат войны стучит в сердца». Хочется отметить, что за 10 лет своего существования наш конкурс «Набат войны стучит в сердца», как маленький ребенок, заметно подрос. Да, давайте же вспомним, как все начиналось. А начиналось все в далеком 2013 году. Тогда конкурс проводился всего лишь среди 15 учеников лицея номер 273. И 5 лет подряд конкурс проводился на сцене малого зала Дома культуры. Но со временем количество желающих поучаствовать в конкурсе настолько возросло, что начиная с 6-го конкурса «Набат войны стучит в сердца» он ежегодно стал проходить на сцене вот этого вот большого зала Дома культуры. За 10 лет проведения конкурса состав жюри постоянно менялся и повидал на своем веку большое количество многоуважаемых людей, поэтов и поэтесс, писателей, ветеранов войны и труда, жителей блокадного Ленинграда, представителей общественных организаций, общественных деятелей и многих других. Я думаю, многие из вас помнят и Астахову Марию Алексеевну, и Кравцова Бориса Егоровича, и Николаева, прошу прощения, Ефимова Николая Николаевича, и Смирнову Зинаиду Михайловну, и много-много других выдающихся личностей, которые часто принимали участие в судействе наших конкурсантов. С каждым годом конкурс чтецов «Набат войны стучит в сердца» находил широчайший отклик не только среди юных жителей и педагогов металлостроя, но и далеко за его пределами. И с каждым годом увеличивается количество участников, расширяется география. В минувшем же конкурсе, повторюсь, прошедшем 24 января на этой сцене, приняли участие порядка 100 чтецов. Среди них были учащиеся школ поселка Металлострой, а также ребята из Пушкинского района, города Колпино, детского творческого центра «Театральная семья» Невского района. И впервые на нашей сцене выступили воспитанники объединения «Юно-армейский клуб Металлострой» Центра детского и юношеского технического творчества Колпинского района. Конечно же, как и всегда, все конкурсанты прочли очень трогательные, грустные и щемящие душу стихи о блокаде, о Ленинграде и ленинградцах в эти страшные годы. А сейчас, дорогие зрители, я попрошу вас бурными аплодисментами поприветствовать членов жюри, перед которыми стояла сложнейшая задача определить победителей среди множества талантливых детей. Я, с вашего позволения, еще раз вам их объявлю. Поэтесса, член Союза литераторов Санкт-Петербурга и Многонационального содружества писателей Нефёдова-Грунтова Ольга Николаевна, председатель жюри. Председатель общественной организации
Ассоциации жителей блокадного Ленинграда Иванова Альвина Павловна. Поэт, член Национального содружества писателей Константинов Игорь Григорьевич. Ветеран войны в Афгане, поэт, член Национального содружества писателей, член литературного клуба «Примедия» при Союзе писателей России Сандаров Станислав Германович сегодня присутствует в этом зале. И автор 2 поэтических сборников, поэт Многонационального содружества писателей, победитель конкурса «Новые песни о Царском селе», победитель премии памяти Андрея Балагухи и других конкурсов Гаврилов Владимир Геннадьевич. Ваши аплодисменты. Что ж, дорогие друзья, прежде чем мы перейдем к торжественной церемонии награждения участников и победителей минувшего конкурса, по традиции сейчас перед вами выступят ребята, победители нашего конкурса, которые по решению жюри заняли призовые места. А какие призовые места, мы пока вам не скажем. Итак, и первым на эту сцену я приглашаю ученика 1 Б-класса лицея номер 273 имени Гладышевой Осипова Кирилла, который прочтет стихотворение Ольги Болдыревой «Блокадный Мишка». Печь-буржуйка совсем остыла, стало в комнате холодно слишком. В целом мире время застыло. Тихо хнычет мой младший братишка. Одеяло больше не греют. Мы лежим, прижавшись друг к дружке. Громко воют злые метели. Стала камнем холодным подушка. А вчера так же выла сирена, и кричали на улице люди. А у мамы сегодня смена, значит, хлебушек вечером будет. Брат сжимает в своих объятиях Мишку с вырванной левой лапой. Мама в печке сожгла все платья, а без Мишки он очень плакал. Расскажу я тебе, братишка, о том мире, где только лето. Я читала об этом в книжке. Там, наверное, папа наш где-то. И, наверное, бабушка наша. Ты скучаешь по ней, братишка? И, быть может, к лучшему даже, что звучат твои всхлипы все тише. Ты поспи до прихода мамы, и горячий чай у нас будет. А во сне ты увидишь страны, где не знают того и нахлюди. Все закончится скоро. Конечно, нас спасут, станет все как надо. Ведь зима не бывает вечно. Лишь бы только дождаться маму. Тихо падает старый Мишка, что с оторванной левой лапой. Осторожно толкну братишку. Ты зачем его бросил на пол? Эй, проснись, возвратилась мама. Почему ты молчишь, братишка? Сколько лет прошло, а в кошмарах мне все снится плюшевый Мишка. Спасибо, Кирилл. Встречайте на этой сцене победительница в категории «Гости конкурса», ученица 2 Б-класса средней школы номер 459 Пушкинского района Санкт-Петербурга Белугина Аделина со стихотворением «Блокадный чай». Давайте поаплодируем. Аделина, ждем тебя. Блокадная вьюга метет и метет каналы, и реки сковал зимний лед. Давно нет еды, хоть бы чай вскипятить. Откуда, Алёш, водички налить? Из крана не льется, и чайник пустой.
идешь на него за водой. Он с мамой любимой, прошедшей зимой, на санках катался, в снегу под горой. Теперь мама дома лежит, не встает. Алешка один эти санки везет, а чайник на санках огромный такой. Малыш его держит, озябшей рукой. В прорубь мальчик упал и ползет, обрезал он в кровь, свои ручки облет. Метель все сильнее, и ветер задул. Нагнулся он в прорубь и вглубь заглянул. Там рыбка золотая, как в сказке живет. Алешка уверен, она приплывет. Он в прорубь заглядывал, рыбку просил. Дай сил мне, пожалуйста, дай много сил. Губами застывшими шепчет малыш. Прошу тебя, рыбка, шагай, услышь, я должен водичку домой привезти, чтоб чаем горячим мамулю спасти. Круги разбежались в воде ледяной, в ней хвостик красиво мелькнул золотой. Вдруг вьюга закончилась, ветер умолк, и санки Алешка с водой поволок. Как будто ему кто-то стал помогать, тяжелые санки на гору толкать. И силы нашлись до квартиры дойти, любимой мамуле воды привезти. Запел громко чайник, и стало теплее. Мамулечка, мила, пей поскорей, ты скоро поправишься. Снова вдвоем кататься на санках мы вместе пойдем и скажем спасибо. Мы рыбке золотой, она помогла и спасла нас с тобой. Сынок маму обнял, ручонка в руке. Мама катилась слеза по щеке. Не рыбка золотая им здесь помогла, сыновья любовь эту маму спасла. Спасибо. На сцену приглашается воспитанник объединения «Юноармейский клуб «Металлострой» Центра детского и юношеского творчества Колпинского района Набеев Давид, который прочтет стихотворение Самуила Маршака детям Ленинграда. А ваши аплодисменты Давиду. Детям Ленинграда. Нет, ребят, на свете доблестнее, чем вы, юноши и дети с берегов Невы. Видела я в школах, в парках и в садах, на коньках веселых, в дачных поездах. Но настало время юношам страны разделить со всеми честь и труд войны, караулить склады, разгребать снега, строить баррикады на пути врага, на чердачной балке ночью сторожить, вражьи зажигалки на дворе тушить, помощь и отрада боевой семьи. Дети Ленинграда, земляки мои. Спасибо. А я приглашаю на эту сцену ученика 6 класса лицея номер 273 имени Гладышевой Курбанова Тимура, который прочтет стихотворение Елены Черных «Баллада о совести». Тимура, аплодисменты.
3 февраля 1942 года погиб Даниил Иванович Ключин. Он умер прямо на работе, в пекарне, не съев ни грамма больше положенной нормы хлеба. Елена Черных. Баллада о совести. В этих грустных глазах лютый холод блокады, но в душе, как стена, его совести твердь. Пек он бережно хлеб для всего Ленинграда, а его погубила голодная смерть. Горький, черный тот хлеб, трудный, жесткий, блокадный, со слезами, с молитвами, с общей бедой. Грели руки его, тонны теплых буханок, но себе, умирая, он не взял ни одной, ни кусочка, ни крошки. Голод спутник коварный, как же мог устоять от соблазнов земных? Не погиб он в бою, умер тихо в пекарне, своей волей упрямо спасая других. Он не смог, не посмел искушению поддаться, но сумел устоять, победить и стерпеть. Каждый день он спасал от беды ленинградцев, обрекая себя на голодную смерть. В той жестокой войне средь душевного хлама, где порядочность с честью поднялись в цене, он не съел больше нормы, хлеба даже ни грамма. Этим совести нормы увеличив вдвойне. Да, потомкам его есть чем удивляться. Как не сгнила душа в те суровые дни! Есть сомнения? Взгляните в глаза ленинградцам, кто смертям всем назло оставались людьми. Эту горькую правду вспоминать чаще надо. Всех, кто умер и выжил, но душой не мельчал. Я встаю на колени перед тем, кто в блокаду человечью совесть на кусок не сменял. Спасибо, Тимур. Встречайте победительницу в категории «Гости конкурса», воспитанницу детского театрального центра «Театральная семья» Пожидаеву Диану, которая прочтет отрывок из ленинградской поэмы Ольги Бергольц. Встречаем. Я как рубеж, запомню вечер, декабрь, безогненная мгла. Я хлеб в руке домой несла. И вдруг соседка мне навстречу, сменяй на платье, говорит. Менять не хочешь? Дай по дружбе. 10-й день, как дочь лежит, не хороню, ей гробик нужен. Его за хлеб сколотят нам. Отдай, ведь ты сама рожала. И я сказала, не отдам, и бедный ломоть крепче сжала. Отдай, она просила, ведь ты сама ребенка хоронила. Я принесла тогда цветы, чтоб ты украсила могилу. Как будто на краю земли одни, во мгле, в жестокой схватке, две женщины мы рядом шли, две матери, две ленинградки. И одержимая она молила долго, горько, робко. И сил хватило у меня не уступить мой хлеб на гробик. И сил хватило привести ее домой, шепнув угрюмо. На, съешь кусочек, съешь. Мне для живых не жаль, не думай. Прожив декабрь, январь, февраль, я повторяю с дрожью счастья. Мне ничего живым не жаль, ни слез, ни радости, ни страсти.
перед лицом твоим война. Я поднимаю клятву эту, как вечной жизни эстафету, что мне друзьями вручена. Их множество, друзей моих, друзей родного Ленинграда. О, мы задохлись бы без них в мучительном кольце блокады. Спасибо, Яне. А я приглашаю на эту сцену ученицу 9 класса школы номер 621 Степанчикову Анжелу, которая прочтет стихотворение Юрия Воронова «Блокада». Юрий Воронов. Блокада. Блокада. Далеко, как это слово, от наших с вами мирных, светлых дней. Произношу его и вижу снова голодных, умирающих детей. Как опустели целые кварталы, как трамваи вмерзли на пути. И матери, которые не в силах своих детей на кладбище нести. Счастливо улыбаясь, мама на санках, видно, в детский сад везла дочурку утром рано. Кружил неслышно снегопад, снежинки шубой серебристой одели Невский парапет. И на реке широкой, льдистой зима свой оставляла след. Мне вспомнилась зима иная. Блокадным стянута ремнем другая мать от слез слепая брела под вражеским огнем. На санках ветер шквальный с моря ребенка в госпиталь везла. Не от мороза, а от горя застыла Невская волна. И девочка синее льдинки головку свесила на грудь. Казалось, тяжестью снежинка могла ей жизнь перечеркнуть. Но мать брела упорно, прямо, тянула свой бесценный груз. Прошли года, и тоже мамой девчушка стала. Не боюсь я высшей мерой соизмерить тот подвиг наших матерей. Пока жива, я буду верить, что мать сильнее всех смертей. Спасибо, Анжела. И, наконец, победительница в категории гости конкурса, воспитанница детского театрального центра «Театральная семья» Кивниченко Лана. Встречаем Лану. Лана, пожалуйста, объяви только свое произведение. Что-то не записано тут. Зрители поаплодируем еще, поддержим участницу. Майя Румянцева. Баллада о седых. Говорят, нынче в моде седые волосы. И сидеет бездумно молодость. И девчонка лет 20 может гордо седою пройти. Но какому кощунству в угоду и кому это ставить вину? Как нельзя вводить горе в моду, так нельзя вводить седину. Память, стой! Замри! Это надо. То из жизни моей, не из книжки. Из блокадного Ленинграда привезли седого мальчишку. Я смотрела на щуп с перламутром, и в глаза его очень взрослые. Среди нас он был самым мудрым, посидевший от горя подросток. А еще я помню солдата. Он был контужен взрывом гранаты и оглох, и навек онемел. Вот тогда, говорят, посидел. О, седая и мудрая старость! О, седины неравных боев! Сколько людям седин осталось от неотданных городов! А от тех, что пришлось отдать, посидевших не сосчитать. Говорят, нынче в моде седины? Нет, не мода была тогда. В городах седые дымины, и седая селили беда, и седые бабы-вдовицы, и глаза седые от слез, и от пепла седые лица над холмом поседевших берез. Пусть сейчас не война, не война, но от горя растет седина. Эх ты, модница злая молодость, над улыбкой седая прядь. Это даже похоже на подлость, за полтинник седою стать.
Я не против дерзости в моде, я за то, чтобы модную слыть. Но седины, как славу, как орден, надо, выстрадав, заслужить. Спасибо большое. Так, дорогие зрители и участники конкурса, позвольте мне пригласить на эту сцену членов нашего многоуважаемого жюри. Председателя жюри Ольгу Николаевну Нефедову-Грунтову и Сандалова Станислава Германовича. Ваши бурные аплодисменты. Я даю слово председателю жюри Ольге Николаевне Нефедовой-Грунтовой. Здравствуйте, дорогие! Как всегда, низкий поклон вам за ваши сердца, за вашу любовь. Низкий поклон вашим педагогам и родителям, которые работали с вами. И в очередной раз, уже с 2015 года, могу сказать, что нам было очень тяжело. Как всегда, мы выбирали в каждой категории, потому что очень многие, особенно там категория со 2 по 8 класс, очень многие выступали, можно сказать, на первое место. Поэтому каждый член жюри в каждой категории выбирал 1, 2, 3 место. Первое место получало 5 баллов, второе 3 и третье 1. Ну вот таким математическим образом мы старались сделать наиболее возможным, справедливым конкурс, потому что конкурс это всегда субъективно, да? Кому-то больше нравится одно, кому-то другое. Спасибо вам большое и прошу 1 минутку внимания, потому что когда читают про умершего пекаря, я не могу не прочитать свое стихотворение про умерших от голода железнодорожников. Блокадный поезд. Ольга Нефедова-Грунтова. Хоть спит зимой сидеющая Ладога, но помнит лед, когда в отпор врагам по коридору смертному была долга. Трудна дорога к Невским берегам, текла, как кровь по венам, шла составами, под бомбами прорвавшаяся жизнь. Скажи, какими сказано уставами, что даже если умер ты, держись. Был случай, эшелон дошел до города, но машинист не отпускает кран. Скончался на посту своем от голода, а кочегар с помощником от ран. Вез хлеб и умер, в рот не взяв ни зернышка. От взрывов и пожаров шел угар, глядело солнце, скорчившееся вдовушкой, как гаснет, коченея, кочегар. И, может быть, тот хлеб, вобравший души их, спас девочку, что много лет спустя мне стала мамой. Так они разрушили своею смертью смерть. Шуршит, хрустя, зимой о лед, а летом в камни Ладога. У нас всегда дают отпор врагам. По коридору смертному была долга дорога к победившим берегам. Спасибо большое. Ждем всех вас на конкурс в мае месяце. Счастья вам, здоровья и мирного неба. Спасибо огромное. Ну что ж, дорогие друзья, наступает волнительный момент награждения участников и победителей 10-го конкурса чтецов «Набат войны стучит в сердца».
И по традиции начнем мы его с награждения тех ребят, которые показали высочайший уровень выразительного, осмысленного чтения стихов о блокаде, но, к сожалению, не заняли призовых мест. Однако, дорогие друзья, это, конечно же, не повод расстраиваться, ведь все мы знаем, главное не победа, главное участие. И в следующий раз, конечно же, вам, может быть, повезет немножечко больше. Но давайте начнем, да, с наших участников. Итак, дорогие друзья, сейчас я буду объявлять участников. Большая просьба, никто со сцены не уходит. Все встаем на сцене, чтобы мы вас все видели, потом сделали большую красивую фотографию. Итак, первыми на сцену выходят учащиеся средней школы номер 451. Так, и, конечно же, да, члены жюри выходят у нас на сцену для награждения. Итак, приглашаем на эту сцену Мамедову Диану. А зрители все, конечно же, аплодируют нашим участникам. Добрынин Никита. Белова Милана. Белова Милана. Нету Беловой Миланы. Ракитина Александра. Тришина Яна. Тришина Яна у нас бежит. Громова Александра. Громова Александра. Зинькова Ксения. Зинькова Ксения. Следующая готовится Орлова Валерия. Так, Зинькова Ксения идет. И Орлова Валерия подходит. Следующая Котельникова Олеся. Котельникова Олеся бежит к нам. Прокопьев Михаил. А зрители аплодируют бурно, бурно, бурно. А Прокопьеву Михаилу. Следующий Абросимов Роберт и Абросимова Амалия. Так, не видать чего-то, да? Ярославцев Артем у нас выходит на сцену. И готовится Воронова Ксения. Воронова Ксения есть у нас? Вот бежит. И Приступа Константин. Приступа Костя. Скорее к нам беги. Так. Костя бежит. Дорогие друзья, и эти же учащиеся той же школы, у нас есть ребята, которые получили специальные дипломы жюри, то есть были особенно отмечены нашими членами жюри. И это Полюшкин Сергей, руководитель Кокорина Наталья Павловна. Пожалуйста, прошу руководителей тоже подниматься на сцену. Наталья Павловна, если есть в зале. Это у нас Щиголева Алиса и руководитель Медведева Анна Николаевна. Прошу вас подняться на эту сцену. Так, Щиголева Алиса к нам идет. Аплодисменты, молодец. И Гузяева София тоже специальный диплом жюри получает. И руководитель Семенова Мария Васильевна. Семенова Мария Васильевна у нас руководитель. Вот, давайте поаплодируем. Руководитель у нас пришел. Да. Так, дорогие друзья, я перехожу к награждению участников средней школы номер 621. На сцену приглашается Шептура Диана. Шептура Диана. Так, а где наши аплодисменты? Аплодисменты не смолкают сегодня до самого конца. Все молодцы. Так, Шептуры Дианы нету, похоже, Костыкова Дарья. Даша. Следующая у нас Яковлева Елена подойдет к нам на сцену. Так, не вижу. Яковлева Елена. Догаткин Дмитрий. Догаткин Дмитрий. Тоже не видать чего-то Дмитрия. Так, еще у нас была Баба Янга Инэ. К сожалению, сегодня ее нету в зале. И Савинская Ольга. Ой, Оля бежит к нам. Давайте поаплодируем Савинской Ольге. И специально
специальным дипломом жюри удостоена Юрченко Екатерина, руководитель Богданова Ольга Сергеевна. Так, аплодисменты, Катя. Молодец. Все молодцы у нас, конечно же, и следующие молодцы — это учащиеся лицея номер 273 имени Гладышевой. Итак, Магомедов Тимур. Магомедов Тимур, не видать Тимура чего-то. Антонова Дарья. Сафарова Екатерина. Сафарова Екатерина, да? Так. Так, Сафарова Екатерина, Михайлова Софья. Михайлова Софья идет. И готовится Сокольников Денис. Сокольников Денис к нам на сцену идет. Так, Осипов Владислав. Так, это Денис, это Владислав. Марк Николь. Марк Николь к нам идет. Потом Межазакис Елена. Нету, к сожалению. Так, да, Елену мы, Межазакис, уже, да, заберет. Завьялова Елена. Завьялова Лена, пожалуйста, на сцену. Следующая Апакова Анастасия. Так, расслабились зрители уже, давайте погромче, да, молодцы. Так, потом у нас Ситник Валерия, пожалуйста. Ситник Валерия. Рудакова Наталья. За Валерией пойдет. Угу. Осипов Глеб. Осипов Глеб. Так, Чернышова Алиса. Вот, Алиса вот бежит, вижу. Следующая Липатова Александра. Так, и Саша бежит. Зиганшина Варвара. Так, тоже бежит. И Королев Денис. И Денис Королев. Есть такой у нас, вот он идет. Так, потеряли диплом, да, Дениса. Дениска, вставай на сцену, сейчас найдем мы твой диплом. Так, а следующая на эту сцену приглашается учащаяся школы номер 453. Кононова Полина. Кононова Полина идет. Следующий Арсеньев Андрей. Арсеньев Андрей бежит к нам, молодец. Игнашев Артем. Нет, так, Артем есть. Вот, бежит Артем сюда, молодец. Так, следующая Горюнова Анастасия. И Фетисова Ксения, еще тоже ученица той же школы. И специальным дипломом жюри удостоен Тимошков Артем, учащийся школы 453, но я знаю, к сожалению, он сегодня не смог присутствовать на нашей церемонии. Руководитель Артема Яковлева Светлана Юрьевна. Все равно мы должны поаплодировать, да, нашим участникам, всем. И следующая категория — это у нас гости конкурса. Получили дипломы участников Черкунов Сава. Черкунов Сава. Пожалуйста, аплодисменты нашим гостям, да? Особенные бурные аплодисменты. Ситникова Дарья. Ситникова Дарья. Леонтьев Кирилл. Так, Дарья бежит. Кирилл Леонтьев. Это не видать Кирилла. Так, Мухина Алиса. Вот Алиса бежит. Следующая у нас Морозова Алиса, но, к сожалению, заболела, тоже сегодня не может присутствовать. Козей Ярослава. Козей Ярослава. Следующий пойдет Звягин Степан. Степан, если есть, тоже подготовься к нам на сцену, не вижу. Так, Степана нету, да, у нас. И Китик Никита. Китик Никита еще у нас получает тоже диплом.
10-го конкурса чтецов на «Бат-войны стучит в сердца». Ребята, вы все огромные, большие, молодцы. Это очень достойно получить диплом такого важного конкурса и нужного. Ну а мы все добрались с вами до самого долгожданного, наверное, самого волнительного момента объявления и награждения победителей 10-го конкурса чтецов литературных произведений на «Бат-войны стучит в сердца». Аплодисменты ваши, дорогие зрители. Итак, я попрошу сейчас выходить на эту сцену не только детей победителей, да, но и их руководителей, если вы присутствуете в этом зале. А начнем мы с возрастной категории 9-11 классы. Итак, 3-е место занимает ученица 9 класса, школа номер 451, Кучкарова Майя, руководитель Диденко Инна Валерьевна. Кучкарова, прошу прощения, Кучкарова Майя, аплодисменты, 3-е место. Диденко Инна Валерьевна, да, у нас, к сожалению, сегодня не смогла прийти. Второе место в категории 9-11 классы занимает ученица 9 А класса, школы номер 451, Ковалева Амелия, руководитель также Диденко Инна Валерьевна. Амелия, так сказала. Ковалева Амелия, все верно. И, наконец, 1-е место занимает ученица 9 класса, школа номер 621, Степанчикова Анжела, руководитель Макеева Оксана Вячеславовна. Ваши аплодисменты. Молодец. И еще одно 1-е место в категории уже гостей конкурса заняла воспитанница детского театрального центра «Театральная семья» Кимличенко Лана, руководитель Кузнецова Мария Владимировна. Ваши аплодисменты. Аплодисменты Ланы, руководитель Мария Владимировна здесь, на этой сцене. Это очень приятно. Итак, а мы переходим к награждению победителей возрастной категории 5 и 8 классы. 3-е место занимает ученица 8 класса, школа номер 621, Сазанович Алена, руководитель Пименова Татьяна Алексеевна. Так, дорогие друзья, я знаю, что Алена сегодня не сможет присутствовать, не смогла, но мы все равно давайте поаплодируем, потому что мы все записываем. Наши победители должны увидеть, что мы их тоже все не забыли. Так, 2-е место присуждается ученице 7 В класса, лицея номер 273 имени Гладышевой, Морогиной Карине, руководитель Гаврилова Людмила Сергеевна. Наконец, 1-е место занимает ученик 6 А класса, лицея номер 273 имени Гладышевой, Курбанов Тимур, руководитель Афанасьева Антонина Борисовна. Аплодисменты. Так, дорогие друзья, ну-ка поярче и погромче наши аплодисменты победителям конкурса. Огромные молодцы, ребята. И еще одно 1-е место в категории уже гостей конкурса заняла воспитанница детского театрального центра «Театральная семья» Поджидаева Диана, руководитель Кузнецова Мария Владимировна. Аплодисменты. Это была бы категория 5-8 классы. А мы переходим к следующей возрастной категории 3-4 классы. 3-е место заняла ученица 3 А класса, лицея номер 273 имени Гладышевой, Соколова Василиса,
встречайте аплодисментами и руководитель Каменская Светлана Викторовна. Так, второе место у нас заняла ученица 4 А класса средней школы 451 Какаулина Анастасия, руководитель райшколы Наталья Александровна. Так, аплодисменты у нас и Наталья Александровна на месте. Настя, пожалуйста, на сцену. Вперед за своим заслуженным дипломом. И, наконец, первое место занял воспитанник семейного клуба «Созвездие» Дома культуры Маяковского Козлов Родион. Давайте поаплодируем. Прекрасное выступление Родиона, но, к сожалению, он сам приболел и не может сегодня присутствовать на нашей церемонии. Давайте наши аплодисменты передадим ему на нашей видеозаписи. Молодец, Родион. И еще одно первое место в категории гостей конкурса занял воспитанник объединения «Юноармейский клуб металлострой» Центра детского юношеского технического творчества Колпинского района Набиев Давид, руководитель Катачигов Вячеслав Александрович. Бурные аплодисменты, друзья мои. Первый раз у нас выступали ребята из этого прекрасного клуба объединения. Очень здорово. И, наконец, осталась у нас последняя, наша самая маленькая такая категория, вернее, самых малышей. Это 1-2 классы. 3-е место присуждается ученице 2 А класса школы 453 Сабировой Софине, руководитель Семенникова Юлия Андреевна. Так. Не видать что-то Сабирову Софину, но мы ей поаплодируем. Молодец. 3-е место завоевал в нашем конкурсе. 2-е место занял ученик 1 Б класса лицея номер 273 Негладышевой Королев Денис, руководитель Герулина Ольга Николаевна. А вот у нас Денис-то и нашелся, а оказывается, победитель. А мы Дениса вписали еще и в участники. Нет, победитель, друзья мои, победитель. 2-е место занял, почетное. И, наконец, 1-е место занял ученик 1 Б класса лицея 273 Осипов Кирилл, руководитель Афанасьева Антонина Борисовна. А Кирилл, давай к нам. Аплодисменты всем победителю. И, наконец, еще одно 1-е место, гости конкурса, да, наша категория любимая. Ученица 2 Б класса, школа номер 459 Пушкинского района, Белугина Аделина, руководитель Шершова Татьяна Михайловна. Аплодисменты. Давайте вот посмотрим и еще раз прямо бурными овациями поприветствуем участников, победителей нашего 10-го конкурса чтецов. Что ж, да, давайте еще раз. Давайте вот прямо, чтобы вот весь зал и на улице нас услышали все. Молодцы, ребята, молодцы, педагоги, всем огромное-огромное спасибо. Мы уверены, что конкурс чтецов, наш набат войны стучит в сердца. Чрезвычайно важное и нужное мероприятие, ведь оно дает возможность вот этому вот подрастающему поколению понять и задуматься о том, какую трагедию пришлось пережить жителям города на Неве. Пережить, исправиться и выстоять, да? Какая должна быть сила духа. Задача каждого из нас — помнить и свято чтить
этот подвиг и передавать его с поколения в поколение. Дорогие друзья, мы выражаем огромнейшую благодарность всем участникам, всем победителям нашего конкурса, педагогам, конечно же, родителям и, конечно же, членам нашего многоуважаемого жюри. Пожалуйста, еще раз ваши аплодисменты. Дорогие друзья, мы ждем всех вас. И позовите еще с собой кого-нибудь на следующем 11-м конкурсе чтецов литературных произведений «Набат войны стучит в сердца». Ведь в следующем году у нас будет юбилейная дата, уже 80 лет со дня полного освобождения Ленинграда от фашистской блокады. Очень важная, нужная дата. Поэтому ждем всех вас снова в нашем гостеприимном Доме культуры. Ведь город Петра навечно останется непокоренным.
всех снова в нашем Доме культуры и говорим вам до новых встреч, дорогие друзья! Все желающие сейчас могут остаться и посмотреть художественный фильм о блокаде. Называется «Крик тишины». Вашему вниманию будет представлен.